Привіт всім. О, красиво. Сиди. Привет. Привет. Ну Розказуйте, як це все функціонує. На сьогоднішній день зюменкою цього проєкту є система відеоспостереження, яка розгорнута в обласному центрі в рамках програми Безпечні міст. На сьогоднішній день функціонує 135 камер. Вони заведені на програмно-технічний комплекс, який знаходиться три сервери в головному управлінні на гоні 24. У удаленому доступу маємо доступ до цієї інформації. В перспективі передбачається розгорнути порядка 180 камер в цьому проєкті, яка забезпечить. Зараз 135. Так. Ану, включіть мені театралку. Вона театралка. От справа там ми бачимо. Сегодня мы в Черновцах открыли этот 20-й город, в котором начинает работу патрульная полиция. 342, 342 патрульных полицейских заступили на службу. Сегодня они порядка 9-10 вечера выйдут на патрулировать улицы города. За этим городом последуют до середины июня все остальные города, в которых мы начали работу по патрулю. Это будет 27 городов. Следующий город Ровно. Особенность этой патрульной полиции э, в том, что здесь э, немножко другая структура э, за счет топографии и специфики города. Э, здесь у нас будут работать э, в том числе патрули, которые будут заглядывать и системно добавят ребята э, Коломию и трассу до Коломии. Здесь у нас, как обычно, порядка 25% девушек. Здесь у нас, э, отвечая на ваш вопрос, э, участники антитеррористической операции в составе регулярного патруля, в том числе награжденные государственными наградами. И здесь у нас непосредственно не задействованы в обычной службе патрулирования на улице, в службах 102 или в службах админпрактики. Мы пригласили на работу ветеранов АТО, тех, кто пострадал, тех, кто ранен, тех, кто не могут выполнять регулярную службу. И это, в общем, общая практика, это не только здесь. У нас э, работают ветераны, э, инвалиды войны и многие другие во всех практических службах, начиная от управления по борьбе с наркотиками, заканчивая патруль, э, райотделение и так дальше. Это, это, это правильно и хорошо, когда э, мы даем возможность э, нашим ветеранам войны э, оставаться в жизни и делать перемен. Это такой, такой, такой наш подход. У нас есть специальная комиссия, которая этим занимается она уже работает почти три месяца и мы этим занимаемся